밖에서 또 많은 분들이 이렇게 같이 함께 하고 있는 줄 알고 있습니다. 통역 예, 예. 이 시간에 방송을 같이 함께 하고 있는 많은 분들이 있는 줄 압니다. Я знаю, что мне сообщили, что сейчас слово слушают также многие люди. 오늘 제가 4시간 강의를 기획하고 있습니다. И план в этот раз мне передать слово 4 часа буду передавать. 4시간이지만은 제가 함축적으로 한 2시간 반 정도 해서 오늘 강의를 진행할까 합니다. Но я также буду передавать коротко слово, как и в прошлый раз, поэтому где-то 2,5 часа будет слово. 제 강의의 내용은 단순해 보이지만은 내용이 상당히 많습니다. Реально, вот кажется, проповеди эти очень простые, но там очень глубокое содержание. 그래서 2시간 반도 적은 시간이 아닙니다. И поэтому, конечно, 2 часа с половиной. 그래서 시간에 구애받지 마시고 여러분이 이 시간에 은혜 받는 그런 시간이 되길 바랍니다. Это не так много, но я желаю, чтобы вы не были вот как бы ограничены временем. Я желаю, чтобы вы за это время благодать получали. 성경은 굉장히 쉽고 간단하게 기록되어 있습니다. Библия очень легко, очень просто записана. 성경을 어렵게 하는 요소들이 있습니다. Но есть то, что делает Библию трудным. 많은 신학과 학문들이 또 교리들이 성경을 어렵게 하는 경우도 있습니다. Бывает такое, что когда начинают с теологической точки зрения объяснять Библию, с догматической, тогда как-то сложно все это объясняется. 성경은 어린 아이가 읽어도 이해될 수 있게 기록되어져 있습니다. Библия, она написана так, что даже если будет читать маленький ребенок, он сможет ее понять. 꼭 신학을 해야지 성경을 이해할 수 있는 것은 아닙니다. То есть Библия это не то, что можно понять через теологию. 이 쉬운 성경을 사랑하지 못한다면은 우리는 굉장히 실수하는 겁니다. И если мы вот это легкое Слово Божие не будем любить, мы совершим большую ошибку. 예수님의 가르치심은 굉장히 쉽게 가르쳐 주셨습니다. Так учил Иисус, он очень легко учил. 이해가 안 되는 사람들에게 비유도 들어서 가르쳐 주시기도 하고요. И тем людям, которые не могли легко это понять, он им объяснял в притчах. 또 어떤 예화를 들어서 설명하시기도 하고요. Было также такое, что через какие-то примеры объяснял. Recording in progress. 가령 농부들이 Доброе утро. 농부들이 농사짓는 씨 뿌리는 비유를 설명하기도 Доброе 합니다. утро. То есть даже чтобы простые земледельцы могли осознать это слово. Если лишние звуки, у кого-то не отключен микрофон. 그래서 오늘 성경 말씀에 표적이라고 하는 강의 제목이 7강에 있습니다. А в 7-й лекции мы будем говорить о знамениях. 영어로는 sign이라고 그러죠. На английском sign. 이 표적이라고 하는 단어는 그리스도를 말하는 것입니다. И надо знать, что вот эти все знамения, они все нам говорят о Христе. 그리스도를 표적으로 표현하는 것입니다. То есть, получается, через эти знамения нам доносится Христос. 이게 창세기 3장 문제 해결자를 표현하는 것이 표적으로 성경에 기록하고 있습니다. То есть, начиная с Бытие, мы видим, что Христос
до нас доносится как бы в образах, выражается по-разному. 요한복음 6장에서는 예수님께서 물고기 2마리와 보리떡 5개로 5천 명을 먹이고 납니다. Вот здесь мы в 6 главе Иоанна видели события насыщения 5000 2 рыбками и 5 хлебами. 이것을 놓고 기도하셔서 12 광주리에 남았습니다. То есть, помолившись, накормили людей, еще осталось 12 корзин. 이것은 자연의 법칙에 전혀 맞지 않는 일입니다. То есть это то, что вообще не соответствует законам природы. 세상의 어떤 마술사나 요술사들도 이거 해결할 수 없는 일입니다. То есть даже никакие маги в этом мире не могут это сделать. 하나님만이 할 수 있는 일이 것입니다. То есть это то, что может только Бог сделать. 예수님은 이 땅에 오셔서 나는 그리스도로 오셨다는 것을 강조하는 것입니다. Иисус, придя на эту землю, он людям донес, что Он есть Христос. 내가 와서 그리스도의 일을 하기 위해서 내가 왔다는 것입니다. То есть я пришел на эту землю, чтобы выполнить работу Христа. 예수님은 모든 사건과 문제를 통해서 그리스도를 드러내기를 원하십니다. То есть через все события, через все проблемы Он желал, чтобы выявили Христа. 물고기 2마리와 보리떡 5개로 그 기적을 베푼 것이 중요한 게 아닙니다. Важно не само чудо, что 2 рыбками и 5 хлебами был накормлен народ. 나는 그리스도다 이 말이 중요한 겁니다. Но важно то, чтобы осознали, что я есть Христос. 그리고 떡 먹은 사람들이 떡 먹고 거기에 감사하길 원치 않습니다. И Он не желал от людей, которые ели этот хлеб, чтобы они благодарили за хлеб. 떡 먹은 사람들이 그리스도를 발견하기를 원하십니다. Он желал, чтобы люди, которые ели хлеб, обнаружили Христа. 예수님은 항상 공생의 기간에 그리스도로 일을 드러내셨습니다. То есть за все свое служение на земле Он проявлял работу Христа. 그래서 여러분은 성경을 보실 때에 그리스도를 찾아내야 됩니다. И поэтому, смотря на Библию, вы должны также увидеть Христа, найти Христа. 물이 변하여 포도주가 된 것은 중요한 사건이 아닙니다. То, что вода превратилась в вино, не это важное событие. 물고기가 2마리로 5천 명이 먹은 것도 중요한 게 아닙니다. Не важно не то, что накормили людей 2 рыбками и 5 хлебами. 중요한 것은 한 가지입니다. Важно одно. 여러분에게 그리스도를 만나기를 원하시는 겁니다. Господь желает, чтобы вы встретились со Христом. 그리스도의 일을 붙잡기를 주님은 원하시는 겁니다. И Он желает, чтобы вы ухватились за работу Христа. 그래서 오늘 성경 말씀에 요한복음 6장 14절을 우리가 읽었습니다. И мы с вами прочитали Иоанна 6:14. 이 성경 구절에서 우리가 놓쳐서는 안 될 단어가 있습니다. И здесь, в этом стихе, есть то слово, которое нам нельзя упускать. 이는 참으로 세상에 오실 그 선지자라 하더라고 했습니다. Здесь написано, что люди сказали, это истинно тот пророк, которому должно прийти в мир. 이 그자라는 단어를 놓치면 안 됩니다. Вот они сказали, тот пророк. Вот нельзя это слово «тот» упускать. 그냥 프로핏 선지자가 아닙니다. То есть не просто они сказали, это истинно пророк. 더 프로핏입니다. Они сказали, тот пророк. 그 선지자입니다. Тот пророк. 구약에 많은 선지자가 있었습니다. В Ветхом Завете были многие пророки.
그런 선지자가 아닙니다. То есть он не такой пророк. 예수님은 유일하신 선지자입니다. То есть Иисус – это единственный пророк. 세상에 있는 그런 선지자와는 차원이 다릅니다. То есть он совершенно другой, он отличается от тех пророков, которые приходили. 예수님은 행위를 통해서 그 그리스도를 드러내기를 원하시는 겁니다. И поэтому он желал через все свои дела, чтобы проявился тот Христос. 이 땅의 문제가 뭔 줄 아십니까? А проблемы этого мира, вы же знаете, в чем? 유일하신 그리스도를 발견하지 못한 것이 이 땅의 문제입니다. Проблема в этом мире, потому что вот этого единственного Христа не могут обнаружить. 많은 것 중에 복음이 하나라고 생각하기 때문에 문제가 되는 겁니다. И думают, что благая весть – это как бы одна из вестей, 뭐 예수님은 좋으신 분, что Иисус – это хороший, 인간에게 유익을 주시는 분, хороший человек, тот, кто пользу дает человеку. 이런 정도로 사람들이 생각하는 것이 문제인 것입니다. То есть они думают на таком уровне, и поэтому это проблема. 그리스도는 참 하나님으로 이 땅에 오신 것입니다. То есть Иисус, Христос, Он как истинный Бог пришел на эту землю. 이 땅의 모든 종교는 예수님을 강조하지 않습니다. А все религии этого мира, они не делают акцент на Иисусе. 예수님을 많은 사람 중에 한 분으로 생각합니다. То есть они думают, что Он один из многих. 그래서 이 땅에 이단들이 일어나는 것입니다. И поэтому на этой земле появляется много ересей. 불건전한 신비주의자들이 일어나게 되는 것입니다. И также появляются различные мистические движения. 우리는 왜 그리스도만을 붙잡아야 될 이유를 저와 여러분이 알아야 됩니다. Мы должны знать причину, почему мы должны держаться только за Христа. 성경은 분명히 우리에게 말하고 있습니다. И Библия конкретно говорит нам об этом. 예수님은 유일하신 하나님이라고 말하고 있습니다. Что Иисус – это есть единственный Бог. 여러분에게도 이 시간에 예수님이 그리스도가 되셔야 됩니다. И для вас сейчас в это время Иисус должен быть Христом. 저는 현장에서 많은 질문들을 해봅니다. И на местах действия задают много вопросов. 제가 어느 나라에 여행을 간 적이 있습니다. Я как-то был в одной стране, 온 가족이 교회를 다니는 집안이라고 했습니다. и, получается, был в одной семье, где все ходят в церковь. 예수 믿느냐고 물어봤습니다. Я спросила, верите в Иисуса? 예수 믿는다고 합니다. И сказали, да, верим. 그래서 예수님이 누구십니까? 하고 물어봤습니다. Тогда я спросила, а кто такой Иисус? 그이가 예수님은 셰비어라고 그랬습니다. 구원자라고 했습니다. И они сказали, Спаситель. 우리의 죄를 사해 주신 분이라고 대답했습니다. А тот, кто искупил наши грехи. 또 그 아들에게 또 물어봤습니다. Тогда сына также спросил, 교회를 다닌다고 합니다. тоже сказал, я хожу в церковь. 예수님이 누구신지를 모르겠다고 했습니다. Я сказал, знаете, кто такой Иисус? 그래서 제가 그분에게 예수님이 그리스도가 되심을 설명해 줬습니다. Он сказал, не знаю. Я ему объяснил, что Иисус есть Христос. 우리가 믿는 하나님은 그리스도이신 예수를 믿는 것입니다. То есть Бог, в котором мы верим, это Иисус, который является Христом. 성경은 그리스도 빼놓으면은 성경 잘못 본 겁니다. Если из Библии убрать Христа, значит мы неправильно поняли Библию. 성경은 너무나 정확하게 명확하게 기록되어져 있습니다. То есть Библия очень конкретно и точно записана. 성경을 하나님의 말씀으로 여러분 믿습니까? А вы верите, что Библия – это Слово Божье? 믿는다면은 이 성경 말씀
대로 살면 됩니다. Если верите, значит, нужно жить по этому слову. 뭐 교리와 어떤 그 남들의 얘기는 그렇게 중요하지 않습니다. То есть не важно, что говорят другие, что какие-то учения. 어떤 훌륭한 분들의 설명이 필요하지 않습니다. Не нужно объяснить каких-то выдающихся людей. 우리의 기준은 성경입니다. Наш критерий – это Библия. 말씀대로 살면 됩니다. Достаточно жить по слову. 말씀을 이루어가고 지켜내야 됩니다. И необходимо, чтобы слово соблюдать, чтобы слово 그게 совершалось. 우리 신앙의 본질입니다. Вот это есть сущность нашей жизни с верою. 제가 요한복음 6장 14절만 여러분에게 잠깐 설명해 드렸습니다. Вот я вам объяснил коротко сейчас Иоанна 6:14. 이 본문만 그런 거 아닙니다. Но здесь не только об этом говорится. 모든 사건 뒤에는 그리스도를 고백하게 예수님은 하십니다. То есть Господь желал, чтобы за всеми событиями, что происходило, люди могли исповедовать Христа. 또 그 뒷절에는 예수님이 물 위로 걸어 올라가는 사건을 기록해 놨습니다. Дальше здесь говорится о событии, когда Иисус шел по воде. 뭐 제자들은 예수님이 물 위로 걸어 올라오시는 모습을 봤을 때 유령인가 했습니다. И ученики, увидев, что Иисус идет по воде, они подумали, что это призрак. 한 번도 사람이 물 위로 걷는 것을 보지 못했기 때문입니다. Почему они так подумали? Потому что они ни разу не видели, чтобы человек мог идти по воде. 제자들은 예수님과 함께 있었습니다. Ученики были вместе с Иисусом. 예수님이 과연 누구신가? А кто такой Иисус? 내가 알고 있는 예수는 어떤 분인가? Иисус, которого я знаю, какой он? 궁금하기가 너무너무 궁금했습니다. То есть у них тоже, может, было много вопросов. 그래서 예수님께 물어봅니다. И они задали вопрос Иисусу. 당신이 표적입니까? Ты делаешь знамение. 당신이 정말 하나님이 보내신 사람 맞습니까? Действительно ли ты тот, который послан Богом? 제자들의 마음속에 내가 알고 있는 지식에 중요한 예수님은 충격을 주는 것입니다. То есть Иисус, он дает как... Иисус как бы также дает ученикам, задает такие вопросы, которые как бы шокируют учеников. 우리가 교회를 다니고 예배를 드리는데 진정으로 우리가 원하는 것이 무엇입니까? Вот мы ходим в церковь на богослужение, что мы реально желаем? 우리가 하나님을 믿는데 내가 원하는 것이 무엇입니까? Мы верим в Бога, но что мы желаем от Бога? 어떤 목적을 가지고 우리는 예배드리고 있습니까? С какой целью мы приходим на служение? 우리가 진정으로 그리스도를 원하십니까? Действительно ли мы желаем Христа? 진정으로 여러분과 제가 그리스도를 체험하기 원합니까? Действительно ли мы желаем испытать Христа? 혹시라도 저와 여러분이 다른 관심 속에서 예배드리고 있는 경우는 없습니까? А может быть, у вас есть такое, что вы с другими интересами приходите на служение? 여러분의 계획과 인생 목적을 가지고 예배드리는 경우는 없습니까? Может быть, какие-то у вас жизненные цели, другой интерес, когда вы приходите на служение? 또 우리는 그런 것들을 놓고 기도한 적은 없습니까? И молимся также мы за подобное. 성경이 원하는 신앙과 나의 신앙을 점검해 봐야 될 것입니다. Поэтому необходимо проверить веру, которую желает от нас Слово Божие и которую мы имеем. 내가 잘 믿고 있다고
착각하면은 곤란합니다. То есть, если я буду думать, что я хорошо верю, я тоже могу заблуждаться. 우리는 모든 사람들이 성경으로 돌아가야 됩니다. Мы все люди должны вернуться к Слову Божьему, к Библии. 성경 말씀이 우리 인생의 기준입니다. Слово Библии – это критерий нашей жизни. 사람의 말은 참고입니다. А слова людей нужно просто иметь в виду. 그게 해놓은 기준이 될 수는 없습니다. Потому что они не могут быть нашим критерием. 우리는 하나님의 말씀 속에 여러분이 뿌리를 둬야 됩니다. И необходимо пустить корни в Слове Божьем. 그때 여러분은 하나님의 일을 체험하게 될 겁니다. И тогда вы сможете испытать Божье действие. работу. 예수님은 이 땅에 오셔서 많은 증거들을 우리에게 주셨습니다. 많은 증거, Свидетельство. 많은 사역, 일을 보여주셨습니다. И Господь, Он показал нам много свидетельств, явившись на эту землю. 제가 약간 죄송합니다. 예, 한국적인 언어를 이렇게 말해서 죄송합니다. 그 헬라권의 언어를 적용해야 되는데 습관이 돼서 통역자가 제 말을 자꾸 이해를 못하는 것 같습니다. 주의하도록 하겠습니다. 자, 우리가 하나님을 믿는 우리에게 예수님께서 우리에게 주신 중요한 일들이 많이 있습니다. То есть очень много свидетельств, которые Господь показал нам. 예수님은 그 제자들에게 이 표적에 대해서 계속해서 요한복음에서 말하고 있습니다. То есть, если посмотреть в Иоанна, постоянно здесь говорится о знамениях. 그래서 제가 오늘 이 성경 말씀에 이 내용을 성경 말씀을 다 설명하기는 시간이 제가 부족합니다. Конечно, времени у меня не хватит, чтобы все это объяснить. 그래서 제가 설명하는 이런 관점에서 여러분 스스로가 성경을 읽어보시면은 반드시 이런 구조로 성경이 기록되어져 있습니다. И поэтому хорошо, чтобы то, что я сейчас объясняю, вы также потом могли прочитать и вот это также выявить через Библию. 그래서 성경을 한 절만 바르게 알고 믿어도 구원받는데 충분합니다. Для спасения достаточно даже один стих из Библии осознать достаточно. 예수님 시대 때는 성경이 지금처럼 이렇게 많지 않았습니다. Во время, когда пришел Иисус Христос, не было вот в таком объеме, как у нас сейчас Слово Божие. 예를 들어서 요한복음 한 권을 다 기록하려고 하면은 뭐 이거 다 기록할 수가 없어요. То есть, например, 예전에는 활자가 제대로 되어 있지 않았습니다. то есть даже вот одна книга, которая сейчас у нас имеется, она не была вот так в полном сборнике. 종이도 없었습니다. В то время не было даже бумаги. 그래서 파피루스라고 하는 그거에다가 글을 썼습니다. И поэтому писали Слово Божие на папирусе. 갈대를 엮어서 이렇게 종이를 사용했습니다. То есть использовали вот такую особую бумагу. 거기에다 글을 쓰면은 얼마나 쓰겠습니까? И вот чтобы вот написать там слово, сколько ты запишешь? 우리는 성경을 다 알아야 되는 게 아닙니다. Поэтому мы не то, что должны всю Библию знать. 한 절이라도 바르게 알면 됩니다. Достаточно даже один стих хорошо, правильно знать. 성경은 모든 내용이 다 기록되어져 있는 거 압니다. И о чем говорится в Библии? 인간에게
구원의 길을 가르쳐주는 내용이 성경입니다. То есть содержание Библии – это путь спасения человека. Указывается путь к спасению. 성경은 구원받기에 충분한 책입니다. То есть это книга, которой достаточно, чтобы человек получил спасение. 학자들이 말하는데도 성경은 역사서가 아닙니다. А как говорят ученые, что Библия это историческая книга, но это не так. 인간이 창세기 3장에서 빠져나오는 길을 말하는 것이 성경입니다. Библия – это книга, которая говорит людям о том, как выйти из проблемы Бытия 3 главы. 성경은 세상 살아가는 방법을 얘기해 주는 거 아닙니다. Библия не говорит о методе, как жить в этом мире. 뭐 세상 먹고 사는 그런 얘기하는 거 아닙니다. О том, как выжить в этом мире. 성경은 그리스도 일을 말하고 있는 게 성경입니다. То есть Библия говорит о работе Христа. 성경은 감동을 주거나 어떤 남을 그렇게 위로하는 그런 책이 아닙니다. То есть Библия – это не та книга, которая дает какие-то впечатления, утешения. 성경은 그리스도의 비밀을 깨닫게 하는 게 성경을 우리에게 주신 목적입니다. То есть цель Библии, чтобы мы осознали тайну Бога. 그래서 우리 성경을 부를 때 커버넌트라 이렇게 말하기도 합니다. 언약. И поэтому, когда мы говорим Библия, у нас должно отождествляться со словом завет. 그래서 신약 성경 뭐 New Testament라고도 말합니다. Новый завет и Ветхий завет. 그 테스트먼트가 뭡니까? 그거는 우리가 인간과 하나님 사이의 계약서라고 하는 뜻이죠. Что такое завет? Это значит, был заключен завет в отношениях между Богом и человеком. 또 약속, 프로미스라고 하는 뜻도 있습니다. То есть заключен завет, договор. 그래서 우리가 성경을 제목을 그렇게 정해놓은 겁니다. 성경의 제목이 언약서라고 정해놓은 겁니다. И поэтому о чем говорит Библия? Это завет в первую очередь. 그래서 우리는 그리스도 없는 신앙은 존재할 수 없습니다. И поэтому не может быть веры, где нет Христа. 그리스도가 인생의 중심인 것입니다. И Христос должен быть центром нашей жизни. 그래서 여러분과 저는 교회사의 논쟁을 알아야 됩니다. А также мы должны с вами знать об истории церкви. 교회사의 논쟁은 По 그리스도 истории церкви. 논쟁입니다. То есть основные споры относительно Христа. 우리가 기독교라는 말을 쓰고 있죠. Мы используем это слово как христиане. 그게 그리스도 교라는 말이죠. То есть там содержится тоже в этом слове слово Христос. 그래서 우리는 그리스도를 세우기 위해서 신학이 필요한 겁니다. И поэтому необходима также теология о Христе. 그리스도를 세우기 위해서 교회가 필요한 것이, 교리가 필요한 것입니다. То есть необходимо, чтобы было учение о Христе. 사람들이 기독교란 무엇인가 하고 묻게 될 겁니다. Например, люди могут спросить, а что такое христиане? 그때 Христианство. 그리스도는 이런 분입니다 하고 설명할 수 있어야 됩니다. И в этот момент мы должны уметь объяснить людям, что такое Христос. 그래서 그리스도 설명하라고 신학교를 세운 것입니다. И для того, чтобы объяснить Христа, поставлены духовные семинарии. 그래서 그리스도를 드러내고
교리적으로 체계적으로 세우기 위해서 여러분이 신학을 하고 있는 것입니다. И поэтому вы изучаете теологию для того, чтобы у вас вот эти знания были упорядочены, чтобы вы это могли объяснить. 뭐 학문적으로는 많은 주장들이 있을 수 있겠죠. И, конечно, могут быть различные утверждения. 막 그리스도가 이런 분이다, 저런 분이다, 많은 이론들이 있는 줄 압니다. То есть я знаю, что есть разные теории, по-разному говорят о Христе. 물론 성경에는 그리스도의 삼중직 명확하게 기록되어 있지는 않습니다. И вот мы знаем о трех должностях Христа. Конечно, в Библии там так не говорится о трех должностях, чтобы мы прям сразу открыли Библию и увидели. 제사장의 역할, 왕의 역할, 선지자의 역할, 중복된 게 많습니다. Но очень много мы можем увидеть вот этого содержания, где говорится о роли священника, о роли пророка, о роли царя. 물론 학자들이 이렇게 세 가지 직분을 정리했습니다. И, конечно, вот эти три должности упорядочили теологи. 성경은 정확한 어떤 선이 있는 게 아닙니다. 경계가 있는 게 아닙니다. То есть в Библии мы не можем, человек не может открыть и сразу вот ясно увидеть. 서로 유기적으로 조화를 이루고 있습니다. Но в Библии есть баланс. 구약의 제사장의 얘기를 한번 들어보겠습니다. Вот давайте послушаем, о чем говорили пророки в Ветхом Завете. 제사장의 역할은 Вернее, 많은 священники. 일들을 합니다. Священники, у них было много дел, которые они должны были выполнять. 예배 업무를 관장하기도 하고요. 예배 업무를 예배가 잘 될 수 있도록 관리하기도 하고요. То есть они должны были управлять, чтобы все было хорошо подготовлено к служению. 또 아픈 환자들에게 그 환자들을 돕는 역할도 하고요. Они также помогали больным. 또 백성들에게 재판하고 판결하는 그런 일도 합니다. Также они могли судить народ. 또 백성들에게 가르칠 일도 합니다. Учить народ. 티칭하는 가르치는 일도 합니다. То есть они могли учить. 뭐 범죄자들을 또 격리하는 일도 합니다. Также они, получается, работали с людьми согрешившими, могли как бы их тоже научать. 왕의 역할, 선지자 역할, 제사장의 역할이 다 들어져 있습니다. То есть, получается, у них была их должность, она была тоже связана вот с этими тремя должностями, пророка, священника и царя. 또 그럼에도 불구하고 또 선지자가 있습니다. Также были пророки. 또 왕정 시대에 오면은 왕이 또 존재합니다. В эпоху царей мы знаем, что были цари. 이렇게 그리스도의 일은 정확한 선을 구별하기 어렵습니다. 소리가. И поэтому тяжело вот, как бы провести такую ровную линию, чтобы определить вот, то, что они выполняли, их должность. 제가 미리 말씀드립니다. Вот я хочу заранее сказать. 마지막 시간에 시험 문제를 내달라고 말씀 있었습니다. Мне сказали, чтобы в последней лекции я сказала экзаменационные вопросы. 이것은 삼위일체와 관계가 있습니다. То есть это имеет отношение к триединству. 성부, 성자, 성령은 한 분 하나님을 믿습니다. То есть мы верим в единого Бога, который является триединым Богом Отцом, Сыном, Святым Духом. 한 분이면서 세 분인 하나님입니다.
То есть он один, но он триединый. 기독교의 하나님은 아주 독특한 하나님입니다. То есть получается, в христианстве вот такая вера. 삼신을 믿는 게 아닙니다. Мы не верим в трех богов. 삼신이 한 분인 걸 믿는 게 기독교의 하나님입니다. Но в христианстве вера такова, что мы верим в триединого Бога. 삼위일체라는 그 표현은 성경에 없습니다. Самого выражения триединый Бог в Библии нету. 그러나 삼위일체를 표현하고 있는 내용은 많이 있습니다. Но очень много выражений, где мы можем это увидеть. 창세기 1장 27절에 우리가 이렇게 말하고 있습니다. В Бытие 1:27 там говорится, 내가 말하지 않고 우리가 합니다. то есть это у нас 26 стих. Здесь 우리라고 говорится, 하는 표현은 не сотворю человека по образу, а 둘 이상을 сотворим. 말할 때 우리라고 표현하는 겁니다. То есть говорится, сотворим человека по образу нашему и подобию нашему. 하나님을 단수로 표현할 때도 많이 있습니다. То есть здесь мы можем увидеть, что говорится во множественном числе. Есть выражение, где в единственном числе говорится. 하나님을 복수로 표현할 때도 많이 있습니다. Также очень много в Библии содержания, где говорится во множественном числе. 우리 기독교의 하나님은 성부와 성자와 성령이 능력도 권세도 똑같으신 분입니다. То есть получается одна сила, как сила, власть у триединого Бога. 이 땅을 창조하실 때도 그 삼위가 창조하셨습니다. То есть и также триединство мы можем увидеть при сотворении этой земли. 예수님이 이 땅에 구원자로 오셨습니다. Иисус Христос пришел на эту землю как Спаситель. 성삼위가 일체로 역사하셔서 구원의 역사를 이루고 계십니다. То есть получается, триединый Господь действовал для свершения служения спасения. 그래서 여러분이 기도할 때 성령 인도 밖에서 기도해도 예수님이 역사하십니다. То есть вы молитесь за руководство Святого Духа и действует Иисус. 예수님을 찬양해도 성령이 영광을 받으십니다. Вы восхваляете Иисуса, одновременно, получается, Дух Святой принимает славу. 성령의 역사와 예수님은 하나입니다. Потому что действие Святого Духа Иисус – это одно. 하나님의 영광도 하나입니다. И слава Богу тоже это одно. 예수님을 높이는 것은 하나님을 높이는 것입니다. Восхваление Иисуса – это восхваление Бога. 그래서 기독교의 하나님을 삼위일체의 하나님이라 이렇게 말하고 있습니다. И поэтому в христианстве мы верим в триединого Бога. 이것을 부정하면은 정말 이건 100% 이단입니다. А если это отрицаем, это 100% ересь. 성삼위를 부정하면은 이거는 완전한 이단입니다. А если отрицаем триединство, это совершенная ересь. 교회사에서 이 부분을 몇천 년 동안 정리해서 우리에게 말하고 있습니다. И долгое время упорядочивали это в теологии христианства и передали нам. 이 지구의 이단들을 보면은 대부분 예수님을 약화시킵니다. То есть, если посмотреть на все ереси этого мира, там всегда делают акцент на Иисусе, что его роль ослабевают. 성부와 성령을 부정하는 이단들은 거의 없는 것 같더라고요.
Нету тех, кто бы отрицал Духа, в основном Духа Святого и Бога. 예수님을 하나님으로 보지 않는 것이 이단들의 특색입니다. И поэтому особенность ересей, когда они Иисуса не признают за Бога. 한국에도 이단들이 많이 있습니다. А в Корее тоже очень много ересей. 이 사람들의 공통점은 예수님을 우습게 보고 있습니다. И 예수님을 무시합니다. особенность их всех в том, что они пренебрегают Иисусом. 아까도 얘기한 대로 선지자 중에 한 사람으로 본다든지 Вот как только что мы говорили, как смотрят на него как на одного из пророков. 뭐 세상에 훌륭한 분으로 본다든지 Или выдающегося человека. 참 하나님으로 믿지 못하고 있습니다. И, получается, не верят в него как в истинного Бога. 그게 이단들이 가지고 있는 사상입니다. То есть это идеологии, которые имеют ереси. 그래서 여러분들은 그리스도라는 것을 놓치면 안 됩니다. Поэтому вам нельзя упускать Христа. 우리 성경 구절 한 번 더 찾아봅시다. Давайте еще откроем с вами стих с Библии. 그냥 설명만 하니까 좀 이해가 덜 될 수 있을 겁니다. Потому что надо обратиться к Слову Божьему, потому что просто объясняем, 요한복음 приблизительно 7장 понять. 40절 한번 보겠습니다. Посмотрим 7 главу от Иоанна. 사십. 같이 한번 읽어봅니다. 40절. 이 말씀을 들은 무리 중에서 어떤 사람은 이 사람이 참으로 그 선지자라 하며 7:40. Многие из народа, услышав сии слова, говорили: он точно пророк. 예수님께서 그 선지자라고 하며 그랬습니다. То есть здесь мы читали с вами, что они говорили, что он точно тот пророк. 예수님에게 그냥 선지자냐 그 선지자나 이 부분에 대한 지금 논쟁인 것입니다. То есть вот здесь получается разница, да, когда говорят, что он точно пророк или он точно тот пророк. 예수님이 많은 것 중에 하나냐 예수님만이냐 하는 것입니다. То есть такая разница, что он один из тех или он единственный тот. 성경에는 오직 예수라는 단어를 찾아보기 저는 못 봤어요. 오직 예수라는 표현을 못 봤어요. Вот выражение такое мы используем же только Иисус, а в Библии я такое выражение не видел. 헬라어 표현에 모논이라는 단어는 예수님께 쓰지 않으셨어요. То есть, если посмотреть в греческом языке, это будет как моно. И такое слово не используется в Библии. 그러나 저는 오직 예수 되기를 원합니다. Но я желаю, чтобы в моей жизни был только Иисус. 오직 예수라는 말은 굉장히 의미 있는 말입니다. 이게. Вот это выражение само только Иисус, оно имеет такой глубокий смысл. 우리는 세상의 의식주 문제와 함께 살아가고 있습니다. 먹고 잠자고 살아가는 그 일을 고민하며 우리는 살고 있습니다. Мы с вами живем, постоянно заботясь о вот таких проблемах насущных, как бы во что одеться, что поесть, как прожить. 세상이라는 그 틀 속에서 우리가 갇혀 있습니다. То есть можно сказать, что мы с вами заключены вот в эти мирские рамки. 죄성을 가지고 있고 불신앙의 틀을 가지고 있습니다. А мы имеем с вами такую греховную сущность и также вот эти рамки неверия. 그런 내가 항상 예수님을 바라보기를 원하는 중심 속에 있어야 됩니다. Но всегда у меня должен быть такой центр, хотя я такой, но центр, чтобы я всегда взирал на Иисуса. 그게 우리가 continuous, constantly 끊임없이 내가 예수께 향하기 원하는
중심을 말하고 있는 겁니다. То здесь говорится о нашем таком центре, который постоянством должен быть таким, взирая на Христа. 저와 여러분이 오직 예수 할 수 없습니다. А мы с вами, то есть у нас с вами не очень получается только Иисус. 할 능력도 없습니다. И нету даже у нас сил быть такими. 우리가 가능하면은 항상 예수를 바라보고 예수님을 의지해야 하는 노력하라고 하는 뜻입니다. Но здесь такой смысл, что всегда мы должны уповать на Христа, всегда как бы, чтобы взирать на Христа. 우리가 교회사에 오직 예수를 부르짖는 사람들은 100% 이단이었습니다. 이단이었습니다. Если посмотреть в истории церкви, тех, кто говорил только Иисус, были ереси среди них. 신비주의자들이었습니다. То есть это были люди, которые полностью были погружены в мистицизм. 하나님을 위한다고 하면서 모든 것들을 세상 일을 등한히 하고 무시하는 그런 극단주의 사람이었습니다. То есть это были такие люди, которые, можно сказать, прикрывались Богом, говорили все только для Бога. 치우친 사람들이에요. То есть они чересчур впадали во что-то. 그래서 우리는 오직 예수를 하시되 조심하고 두렵게 그것을 생각해야 됩니다. И поэтому, когда мы говорим только Иисус, здесь тоже нужно быть осторожным, тут должно быть правильное понимание. 내가 오직을 하면서 Например, 내 욕심을 취하는 일은 없는지. Я говорю только Иисус, и через это свои какие-то желания, потребности хочу восполнить. 오직이라고 하면서 내가 인도를 못 받는 부분은 없는지, 성령 인도를 못 받는 부분이 없는지를 점검, 확인하셔야 됩니다. То есть необходимо проверять себя, действительно ли, вот может быть я просто говорю только Иисус, а получаю ли я водительство? 오늘 이 시간에 우리 평신도 분들이 이 강의를 듣고 있다고 교무 목사님께서 말씀을 주셨습니다. Вот пастор, он сказал, да, чтобы это слово слушали также и простые верующие. 제 강의가 조금 오해의 소지가 있을 수 있습니다. В моих лекциях, может быть, содержится такое, что где-то что-то человек может не так понять. 기도 많이 하시면서 제 강의를 좀 들어주셨으면 좋겠습니다. Поэтому хорошо было, чтобы мои лекции слушали в такой глубокой молитве. 또 이해 안 가는 부분이 있으면은 그냥 넘어가 주시기 바랍니다. Если что-то вы не поняли, можете просто это пройти. 저는 한 30년 어간을 나름대로 은혜를, 성경을 문자적으로 늘 공부하면서 왔습니다. Всю свою жизнь, получается, я изучал Библию, можно сказать, как по букве. 여러분들에게 제가 하는 강의가 좀 불편하고 힘들 수가 있을 겁니다. И поэтому, может быть, вам вот эти лекции, может быть, казаться тяжелыми, какими-то неудобными. 또 내가 지금까지 알고 있던 것과 약간의 어떤 좀 차이가 있을 수도 있습니다. То есть вы можете, слушая слово, вот, как бы столкнуться с тем, что есть разница в том, что сейчас, например, я говорю и то, о чем вы знали раньше. 제가 그래서 첫날 첫 시간에 여러분에게 몇 번을 말씀드렸습니다. И вот в начале несколько раз вам говорил. 문자에 매이지 마시라고. Я говорил, не будьте связаны, то есть по буквой. 문자보다는 뜻이 중요하다고. То есть вот как бы самим содержанием, да, самое главное по сравнению с буквой, это смысл. 제가 이렇게 표현하는 것이 죄송하지만은 지적 능력이 약간 떨어지시는 분들은
이해하기가 상당히 어렵습니다. То есть пастор объясняет это все как с такими и терминами тоже нелегкими, и поэтому простому человеку, может быть, где-то что-то тяжело понять. 설교 통해서 시험 들지 마시고 Поэтому 여러분이 이해 안 되면은 그냥 넘어가시기 바랍니다. Поэтому, если что-то вы не поняли, вы в искушение не впадайте, а просто пройдите мимо. 또 여러분에게 제가 이렇게 힘든 세상에 어려운 말 하려고 이 자리에 선 거 아닙니다. Потому что я не хочу здесь стоять в таком, говорить вам какие-то тяжелые слова. Вы и так живете в таком мире, где тяжело. 혹시 마음에 불편함을 끼치려고 제가 이 자리에 선 거 아닙니다. И не для того, чтобы какое-то неудобство вам в сердце дать, я встал на это место. 성경을 많이 보시려고 애쓰지 마세요. Не пытайтесь как бы много, можно сказать, изучать Библию. 성경을 조금을 보시더라도 은혜 받도록 보시기 바랍니다. То есть как бы много обращаться к Библии, даже если вы чуть-чуть, немножечко обращаетесь, но получаете благодать. 저 개인적으로는 성경 볼 때 마음이 집중이 안 되면은 같은 구절을 집중될 때까지 몇십 번도 한 절을 계속 읽습니다. Например, я, когда читаю Библию, если я вижу, что я не могу сосредоточиться, тогда один стих могу несколько раз прочитать. 뭐 얼마나 많이 봤다? 자랑하려고 성경 보지 않습니다. Я не стараюсь как бы больше, как бы объем прочитать какой-то большой, чтобы как потом гордиться. Вот я столько раз прочитал. 성경 속에 은혜를 받기 위해서 제가 성경을 봅니다. Но я обращаюсь к Библии для того, чтобы через Библию получать благодать. 그래서 여러분은 이 강의를 들으면서 시험 들지 마시기 바랍니다. Поэтому желаю, чтобы, слушая лекции, вы не впадали в искушение. 염려 아닌 염려가 조금 되어가지고 제가 이런 말씀을 드리게 됩니다. Почему сейчас говорю об этом? Ну, потому что вот немножечко переживаю. 저는 또 해외에 있는 렘넌트 사역들을 아주 좋아합니다. Мне очень нравится служение ремнант за границей. 렘넌트들에게 구체적이고 또 이런 사실적인 것들을 포럼하고 나누기를 좋아합니다. Мне нравится с ремнантами делиться вот таким реальным, детальным форумом. 그래서 제 사역의 스타일이 그러니까 목사님은 저런 분이시구나. 많은 분 중에 한 목사님으로 이해하시면 좋겠습니다. И поэтому у меня стиль проповеди такой, поэтому я желаю, чтобы вы это могли понять. 목사님들의 그런 스타일이 개성이 다 다릅니다. То есть у всех стиль, у пасторов разный. 다 하나님이 세우신 목사님들입니다. Все пастора, которых поставил Бог. 존중하는 축복 받으시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы получили благословение. 10분 쉬었다가 10분 후에 제가 다시 뵙도록 하겠습니다. Давайте отдохнем 10 минут и через 10 минут увидимся. 예, 들어오셨습니까? 예. 성경 말씀을 한 절 같이 읽도록 하겠습니다. Давайте прочитаем стих из Библии. 요한복음 7장 39절 같이 읽겠습니다. Иоанна 7:39. 38절입니다. 7:38 38절, 39절 같이 읽겠습니다. и 39 вместе. 나를 믿는 자는 성경의 이름과 같이 그 배에서 생수의 강이 흘러나오리라 하시니 이는 그를 믿는 자들이 받을 성령을 가리켜 말씀하신 것이라. 예수께서 아직 영광을 받지 않으셨으므로 성령이 아직 그들에게 계시지 아니하시더라. Кто верует в меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой. Сие сказал он о Духе, которого имели принять верующие в Него, ибо еще не было на них Духа Святого, потому что Иисус еще не был прославлен. 우리가 성경을 보면서요,
성경을 보면서 구약과 신약이 항상 같이 가고 있습니다. То есть, если мы обратимся к Библии, мы увидим связь между Ветхим и Новым Заветом, что всегда там есть связь. 구약에 나타난 증거들을 예수님이 인용하시기도 하고요. Мы можем 그것을 увидеть, 인용하시고 계시죠. что Иисус также использовал Писание из Ветхого Завета. 구약의 뜻을 신약 시대 때 새롭게 예수님이 적용해 주시는 겁니다. То есть мы можем увидеть, что Он использовал эти Писания и объяснял, используя эти Писания. 우리는 성경을 보면서 대부분 육신적인 해석을 많이 하려고 하는 성향이 있어요. У нас есть такая привычка истолковывать Слово Божие по плоти. 한 예를 들어보면은 다윗과 골리앗과의 싸움. Например, борьба Давида с Голиафом. 그 장수를 물리친 일을 굉장히 우리는 많이 듣게 되죠. То есть мы очень много слышали об этом Писании. 그러나 다윗은 한 번도 골리앗과의 싸움에서 이긴 얘기를 하지 않았어요. Относительно победы Давида. 다윗은 항상 하나님의 이름이 높아지기를 원했어요. То есть здесь не говорится, что вот он победил Голиафа. Давид, его желание было в том, чтобы возвысить имя Бога. 그의 시편에 보면은 늘 하나님의 이름이 존귀하게 되기를 원한다고 찬양했어요. Мы даже из псалмов видим, что само сердце Давида было в том, чтобы восхвалять, возвышать Бога. 우리의 간정과 다윗의 간정은 달라요. То есть, получается, мы делаем другом акцент. Наши чувства и чувства Давида отличаются. 저 같으면은 다윗과 같은 그런 찬양을 그런 고백을 못했을 것 같아요. Мне кажется, что я не смог бы такие иметь исповедания, как имел Давид. 막 하나님이 내게 역사하신 일 이런 것 말했을 것 같아요. То есть я бы говорил о делах, о действиях, как Бог действовал в моей жизни, о действиях. 성경에 나타난 인물들은 그리스도 드러내기를 원하시는 거예요. А вот эти личности, которые говорятся в Библии, они желали прославить Христа. 지금 우리가 바울을 존경하지요. Например, сейчас мы очень уважаем Павла. 바울이 살던 당대에는 바울이 결코 존경받지 못했어요. Но в то время, когда жил Павел, многие люди его не уважали. 그가 빌립보 감옥에 죽을 때도 외롭고 쓸쓸하게 죽음을 맞이했어요. Как он встретил свою смерть в Филиппийской церкви? 추위에 떨면서 오단벌도 갖지 않고 죽었어요. То есть он умер в страданиях. 그거는 자기의 어떤 업적을 드러내기를 원한 사람이 아니었어요. То есть он не был тем человеком, который желал бы проявить себя. 내가 어떤 상황에 처하더라도 나를 통해서 그리스도가 존귀하게 드러나기를 원하셨어요. Он желал в любой обстановке, какой бы он ни находился, чтобы через него проявлялся Христос. 바울의 복음과 저의 복음의 차이점이에요. Вот это и есть отличие благовестия Павла и мое благовестие, которое я передаю. 오늘 우리 학생들이 성경을 믿는다면 Вот мы с вами верим в Библию. 성경에 나타난 인물처럼 다윗처럼 바울처럼 그리스도 드러내는 증인이 되시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы были такими свидетелями, как Давид и Павел, через которых проявляется Христос. 그리스도 간증하는 여러분 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы были свидетельствующими о Христе. 이게 우리는 말씀을 보면서 그리스도 중심으로
성경을 보는 이게 눈이 열려야 됩니다. И поэтому у нас должны открыться глаза, чтобы мы видели Слово Божие через Христа. 내가 어떤 안경을 끼고 있느냐에 따라서 달라집니다. То есть какие очки я одену, от этого отличается то, что я вижу. 우리는 세상의 가치관에 눈을 끼고 성경을 보면은 Если 성경을 전부 다 잘못 보게 되어 있습니다. если вы будете смотреть Библию с позиции мирской, мирским мировоззрением, вы неправильно увидите. 그리스도라는 안경을 끼고 성경을 볼 수 있어야 됩니다. Поэтому необходимо смотреть на Библию через Христа, образно сказав, как одев очки Христа. 정치인들도 성경을 인용하고요. Даже политики используют Слово Божье. 사업가도 성경을 인용하고. Также бизнесмены. 뭐 많은 분들이 성경을 인용합니다. То есть многие люди используют Библию. 그 안경 바꿔야 됩니다. Поэтому очки нужно поменять. 그리스도의 안경. Необходимо очки Христа. 하나님이 원하는 시선을 가지고 성경을 보셔야 됩니다. То есть необходимо с Божьего взгляда, который Бог желает смотреть на Библию. 그래서 오늘 이 성경 말씀에 제가 한 절 잠깐 읽었습니다. Вот я прочитала один стих. 여기에 물이라는 표현이 나옵니다. И здесь мы можем увидеть такое выражение, как вода. 너희 배에서 생수의 강이 나오니라 그랬습니다. Говорится, из чрева вашего потекут реки воды живой. 이것은 성령을 지침한다 그랬습니다. То есть здесь говорится о Духе Святом. 이것은 예수님께서 구약을 인용한 것입니다. То есть здесь Иисус использует слова Ветхого Завета. 출애굽기 17장 6절을 인용한 것입니다. Он использует Исход 17:6. 이스라엘 백성들이 광야 생활하면서 반석에서 물을 내게 한 것입니다. Когда израильский народ жил в пустыне, тогда Господь сделал так, что из скалы потекла вода. 하나님은 모세에게 말씀합니다. И Господь сказал Моисею: 내가 지시하는 그 돌에 치라고 합니다. И он сказал Моисею: 하나님이 지시하는 돌, 내가 아무 돌이나 치면 되는 게 아닙니다. То есть, чтобы он повелел сей скале. 내가 지시하는 돌을 지팡이로 쳐라. То есть не любой скале, а именно той, вот именно, которой повелел Господь. 반석에서 물이 나게 할 것이다. То есть чтобы она дала воду. 여기에 하나님께서 마사라는 이름을 줬습니다. И потом вот этому месту было дано имя как Масса. 서로 다투었다 그랬습니다. То есть 이 머리바라고 하는 물이죠. То есть это вода, сейчас лучше. 하나님을 존재를 부정하는 시험을 한 거죠. Масса и Мерива, да, и нарек место тому по причине укорения сынов Израилевых, и потому что они искушали Господа, говоря: есть ли Господь среди нас? 이 죄 때문에 이들은 가나안에 들어가지 못했습니다. Вот, и именно из-за этого также не могли войти в Ханаан, из-за этого греха. 우리가 죄도요, 지을 죄가 있고 못 지을 죄가 있어요. То есть есть грехи, которыми мы согрешаем. 그리스도를 부정하는 죄는 하나님 용서 안 해요. То есть Бог не прощает грех, когда мы идем против Христа. 이스라엘 백성들이 유월절의 피언약을 붙잡은 자들입니다. Израильский народ – это те, которые ухватились за завет кровной жертвы. 창세기 3장 속에서 빠져나온 사람들입니다. Это люди, которые вышли из Бытия 3 главы. 그런데 이들이 하나님의 존재를 부정하는 시험을 한 거예요. Но они искушали Господа, они, получается, искушали вообще в Его существовании, есть ли Бог. 그래서 이들에게 하나님이
가나안 땅을 밟지 못할 것이라고 그랬습니다. И поэтому Господь сказал, что не войдете в ханаанскую землю. 그리스도 부인하는 죄는 일반적인 죄와 다른 죄입니다. Поэтому, когда мы отрицаем Христа, этот грех, он отличается от таких других грехов, обычных. 여러분과 저는 예수가 그리스도라고 하는 것을 확실하게 붙잡고 살아야 됩니다. И поэтому мы с вами должны конкретно держаться за завет, что Иисус есть Христос, и жить. 그래서 여러분의 뱃속에서 성령이 역사할 거라는 거예요. И тогда из вашего чрева будет действовать Дух Святой. 그래서 이사야서 55장 1절에 돈 없는 자도 물러나오라. Также посмотрите Исайя 55:1. 값없이 사 먹어라. То есть берите без платы. 돈 안 주고 사 먹어라 그랬어요. Без платы берите. 여러분이 마트에 가서 돈 없이 물건 가지고 오면요, 그거 도둑질이에요. Если вы пойдете в супермаркет и возьмете без денег, это будет называться воровством. 우리가 사 먹는다는 것은 정당한 대가를 주고 사는 걸 그걸 산다고 하는 거예요. 정당한 값을 지불해주고 가져오는 것을 사는 То есть 거다. мы с вами 아, всегда 산 거다. покупаем в магазине, заплатив определенную необходимую сумму. 돈 안 주고 가져오는 것은 그거는 강도짓입니다. А если без денег берем, это воровство. 또 대가 없이 우리가 선물을 받을 수도 있겠지요. Конечно, мы можем без платы получить подарок. 우리가 성령은 합법적으로 받은 거예요. 대가를 주고 값을 지불하고 성령을 받은 거예요. Мы получили с вами Духа Святого благодаря тому, что было оплачено. 예수님께서 십자가에서 우리를 위해서 모든 죄값을 지불하시고 우리가 성령을 받은 거예요. Потому что Иисус Христос всю плату за нас уже оплатил на кресте. 그래서 우리는 누구든지 예수를 믿을 자격이 있어요. И поэтому у всех у нас есть привилегия верить в Иисуса. 성령을 소유할 자격이 있어요. То есть у нас есть привилегия обрести Святого Духа. 어떤 환경, 어떤 문제 속에서도 예수님을 찾게 되면은 구원받게 되는 거예요. То есть какие бы обстоятельства, какие бы проблемы мы бы не обратились к Иисусу Христу, мы получим спасение. 예수님이 우리를 대신해서 모든 값을 다 지불해 주셨어요. Потому что Иисус всю цену за нас понес. 그래서 우리는 예수님의 공로를 잊으면 안 돼요. И поэтому вот это как то, что выполнил Иисус Христос ради нас, вот эту цену мы не должны забывать. 나를 하나님 자녀 삼으신 거예요. Иисус сделал меня чадом Божьим. 예수님이 실패한 내 인생 속에 모든 것을 책임져 주시는 거예요. Иисус в моей пораженческой жизни понес ответственность за все. 이것이 바로 우리는 복음이라는 거예요. Это и есть благая весть. 그래서 예수님은 이 땅에 복음으로 오신 거예요. И поэтому Иисус пришел на эту землю как благая весть. 여러분 성령을 누리는 삶을 살아야 됩니다. Поэтому необходимо жить жизнью, наслаждающейся Духом Святым. 여러분 속에 성령이 임재하여 계십니다. Потому что внутри вас пребывает Святой Дух. 내 몸이 교회가 된 거죠. И ваше тело – это церковь. 여러분 뭐 지금부터 받으려고 하지 마시고 받은 것을 누리시기 바랍니다. Не желаю, чтобы вы не пытались что-то получать, но наслаждайтесь тем, что вы уже получили. 제가 어제도 말씀드렸지 않습니까? И вчера я тоже, в прошлый раз тоже говорил. 하나님을 누리는 방법은 기도 외에는 없습니다. Метод наслаждения Богом – это только молитва, другого нет. 기도 안 하고 누린다는 말은 그건 거짓말입니다. Если вы говорите «я наслаждаюсь», но вы не молитесь, это вранье.
많은 사람들이 하나님 누리는 걸 놓치고 있어요. А многие люди упускают наслаждение Богом. 깊은 기도 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы наслаждались глубокой молитвой. 집중 기도 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы наслаждались сосредоточенной молитвой. 어떤 문제도 문제되지 않습니다. И тогда никакая проблема не будет являться для вас проблемой. 성령은 여러분에게 완벽한 치유를 주실 겁니다. И Дух Святой даст вам совершенное исцеление. 이걸 여러분이 붙잡으셔야 됩니다. Вот за это вы должны держаться. 여러분이 이스라엘 백성들이 그 물 먹은 그게 중요한 게 아닙니다. То есть важно для израильского народа было не выпить воду. 예수님은 사건과 문제를 통해서 그리스도를 드러내길 원하십니다. Но через вот эти события, обстоятельства Господь желал, чтобы они могли выявить Христа. 이것을 여러분이 실제로 누려야 돼요. Вот этим мы должны реально наслаждаться. 그래서 우리는 간증 잘해야 돼요. Поэтому мы должны также уметь правильно свидетельствовать. 사도 바울은 사도행전 9장 1절에서 15절에 보면요. 다메섹 도상에서 그리스도를 만났습니다. Деяния 9, 1:15 говорится, как апостол Павел встретился со Христом по дороге в Дамаск. 그가 만난 그리스도를 로마 황제 앞에서까지 그리스도를 말합니다. И он говорил о Христе даже в Риме перед Кесарем. 내가 만난 그리스도를 계속해서 말합니다. Постоянно он говорил о Христе, с которым он встретился. 사람과 장소가 바뀌어도 내가 만난 그리스도를 말합니다. Даже если менялось место, менялись люди, он говорил о Христе, с которым он встретился. 여러분 10년, 20년, 30년을 똑같은 간증할 수 있겠습니까? Сможете ли вы одно и то же свидетельство говорить 10, 20, 30 лет? 바울은 똑같은 간증만 했어요. Павел, он говорил одно и то же свидетельство. 참 대단하죠. Это великий человек. 어쩌면 좀 머리가 나쁜 건 아닐까? Ну тогда можно подумать, может быть, он просто был какой-то глупый. 좀 뭐 할 말도 많을 텐데, Можно же о многом говорить. 좋은 사건도 많을 텐데. Много различных хороших событий. 그런데 유일하게 같은 얘기만 몇십 년 동안 반복해서 말하는 거예요. Но можем увидеть, что многие года он говорил об одном и том же. 여러분이 이런 간증의 사람이 되시기 바래요. Я желаю, чтобы вы тоже стали людьми таких свидетельств. 많은 분들이 그리스도가 지식이 되고 추억이 되는 사람 많아요. То есть очень много, 기억 속에 있는 대상. когда часто бывает, когда только знание, только в памяти у человека Слово Божье. 우리 신앙생활은요, 반드시 회복해야 될 게 있어요. Есть то, что мы должны восстановить в жизни с верою. 지금 그리스도야 돼. Христос должен быть сейчас у нас. 우리가 성경을 보다 보면은 지난 시간도 얘기했지만은 늘 과거형으로만 해석하는 거예요. Нельзя, смотря на Библию, я в прошлый раз тоже говорила об этом, видеть как то, что произошло в прошлом. 뭐 아브라함 얘기도 잘하고요. Об Аврааме, например. 다윗 얘기도 잘하고. О Давиде мы говорим хорошо. 모세 얘기도 잘하고. О Моисее. 뭐 7명의 렘넌트 얘기도 잘하는데. О 7 ремнантах. 나의 복음이 없어요. Но нету моей благой вести. 그 사람들은 잘하는 것 같은데 Кажется, что 나하고는 아무 관계가 없어요. у тех людей все так хорошо было, а ко мне это не имеет никакого отношения. 아브라함의 하나님이 나의 하나님인 줄 믿습니다. Но я верю, что Бог Авраама – это мой Бог. 아브라함에게 역사했던 그 하나님이 오늘 이 시간에 역사해야 됩니다. Потому что Бог, который действовал в жизни Авраама, сегодня в это время должен действовать. 지난번에 얘기했잖아요. 예수님이 십자가에 달려 돌아가셨다. Вот в прошлый раз говорил также. Иисус пострадал на кресте. 그렇게 믿으면 죽은 신앙입니다. И если мы в это верим, это мертвая вера. 지금 이 시간에
매달려 계신다. То есть сейчас, в это время, то есть мы должны представлять, как это сейчас происходит, что он 성경은 страдает. 살아있는 말씀으로 기록되어져 있어요. То есть Библия, она записана живым словом. 성경은 지금도 살아서 역사하고 있어요. И сейчас оно живое и действенное. 그런데 우리는 죽은 말씀으로 믿어요. Мы верим как мертвое слово. 예수님이 2000년 전에 십자가에 못 박혀 돌아가셨어. Вот Иисус Христос 2000 лет назад был распят на кресте и умер. 그러니 주님의 십자가와 나와는 아무 관계가 없어요. Тогда получается, нет отношений никаких между тем событием и мной. 성경 얘기는 잘하는데 생명이 없어요. То есть я буду хорошо говорить слово из Библии, но в нем не будет жизни. 지금 그렇게 읽고 있는 사람이 얼마나 많은 줄 압니까? Очень много людей, которые так читают Библию. 나의 복음으로. Это должно быть моей благой вестью. 나의 인생의 말씀으로 여러분이 받아야 되는 거예요. Вы должны принимать как ваше слово жизни. 제 설교 뭐 적어봐야 별 도움 안 될 겁니다. Записывая, конечно, проповедь мою, может быть, вам не будет такой большой помощью. 이해를 하셔야 돼요. Тут надо понять. 뭐 이 시간에 한 절이라도 저는 제대로 이해하면은 참 좋겠다 이런 마음이 들어요. Тут хорошо, чтобы если вы осознаете. 그래서 우리는 성경을 공부하지 말고 Не надо Библию просто изучать, учиться Библии, 하나님 말씀으로 받으시기 바래요. а принимайте ее как Слово Божье. 그래서 우리는 이 말씀 속에서 그리스도 드러내셔야 돼요. И через Слово мы должны выявлять Христа. 그래서 제가 성경을 많이는 볼 수 없지만은 조금만 보고 이 강의를 마치도록 하겠습니다. Давайте также немного еще откроем Писание и завершим лекцию. 우리는 그 요한복음 제가 8장을 잠깐 한번 보도록 하겠습니다. Давайте посмотрим Иоанна 8 главу. 요한복음 8장 44절 우리 같이 한번 읽어봅니다. 8 глава, 같이 있습니다. 44 너희는 стих. 너희 아비 마귀에게서 났으니 Ваш отец 너희 дьявол, и 아비의 вы хотите 욕심대로 исполнять похоти 너희도 отца 행하고자 вашего. 하느니라. Он был 그는 человекоубийца 처음부터 от 살인한 начала, 진리가 그 속에 стоял 없으므로 в истине. 진리에 서지 못하고 Ибо нет 제가 в 서로 истине. 말할 Когда 때마다 говорит он 제가 ложь, 서로 говорит 말하나니 свое, 이는 그가 ибо он лжец 거짓말쟁이요 и отец 거짓의 лжи. 아비가 되었습니다. 자, 요한복음 8장 44절에서 예수님께서 하신 말씀이죠. Иоанна 8:44. Это слово, которое сказал Иисус. 너희는 너희 아비 마귀에서 났다. Он сказал, ваш отец дьявол. 이 말은 예수님께서 유대인에게 하는 말이에요. Это слово, которое Иисус сказал иудеям. 예수님이 그 32절에는 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라 그랬습니다. В 32 стихе Иисус сказал, познайте истину, и истина сделает вас свободными. 그때 유대인의 말이 우리는 종된 적이 없다. А что говорят иудеи? Мы не были никогда рабами. 우리는 아브라함의 자손이다. Мы потомки Авраама. 원래 하나님 자녀로 살았다. То есть мы с самого начала живем как дети Божьи. 근데 뭘 내가 자유함을 받느냐? Из чего нам получать свободу? 원래 내가 자유인이었는데 То есть мы свободные. 예수님께서 그 말에 대해서 지금 요한복음 8장 44절을 설명하고 있는 겁니다. И вот на вот эти слова Иисус дает объяснение. 이 돌들로도 아브라함의 자손이 되게 할 수 있다. Он говорит, потомков Авраама я могу сделать из этих камней. 우리가 뭐 사람이 잘나고 못난 게 아니다. То есть, 끝까지 얘기하세요. 그래서 예수님께서 족보 자랑하지 마라.
То есть не гордитесь своим происхождением, 너희 민족 자랑하지 말아라. своей национальностью. 아무 가치 없는 너희들이다. То есть вы, которые не имеете никакой ценности. 하나님이 아브라함을 언약의 사람으로 만든 거다. Бог поставил Авраама человеком завета. 여러분도 우리가 잘해서 이 자리에 온 거 아니에요. И не от того, что вы такие выдающиеся, вы сейчас на этом месте. 모든 것이 하나님의 은혜로 되어진 거예요. Все происходит по Божьей благодати. 은혜라는 말을 아십니까? Благодать. 은혜라는 말은 내가 아무것도 수고하지 않았는데 선물, 기프트 받은 거예요. То есть, что такое благодать? Я для этого даже никакие усилия не приложил, я получил это как 그걸 подарок. 은혜라 그래요. Это есть благодать. 하나님이 인간을 구원하시기 위해서 우리에게 은혜를 베풀어 주신 거예요. То есть для того, чтобы спасти нас, Господь излил свою благодать. 요한복음 3장 16절에 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 그래요. То есть Иоанна 3,16 говорится, ибо так возлюбил Бог мир. 얼마만큼 사랑했느냐고요? Насколько возлюбил? 이처럼 사랑했다는 거예요. Ибо так. 자기 몸을 인간을 위해서 바칠 사랑을 했다는 거예요. То есть настолько возлюбил, что, получается, свое тело ради людей не пожалел. 전능하시고 창조주 하나님이 사람의 몸속에 갇히신 거예요. То есть, получается, всемогущий Бог, Он пришел во плоти человеческой, ограничился плотью человеческой. 여러분이 만약에 병 속에 여러분을 가둬놨다고 하면은 얼마나 힘들겠습니까? Представьте себе, вы заключили себя в какую-то болезнь. Насколько вот вы находитесь в болезни, насколько вам будет тяжело. 인간을 구원하시기 위해서 사람의 몸속에 제한되어 계셨습니다. То есть, чтобы спасти человека, Он пришел во плоти человеческой, ограничил себя вот этим. Заключил. 육체를 입고 오신 그리스도입니다. То есть Христос, который пришел во плоти. 어떤 사람이 이렇게 말합니다. Есть люди, которые говорят так. 예수님이 십자가에 못 박혔을 때 고통받으셨을 거라고 그렇게 말하는 사람들이 있더라고요. То есть есть люди, которые выражаются так, да, что получил страдание. 예수님의 고통은 사람의 몸을 입고 오신 것이 최고의 고통이었어요. Когда страдал на кресте. Но само то, что даже он вообще пришел во плоти, это уже страдание. 그걸 가지고 우리는 성육신하셨다 그러는 거예요. То есть говорится, что 거룩한 육체가 사람의 하 됐다는 거예요. 사람의 몸이 됐다는 거예요. 거룩한 분이 사람의 몸이 됐다는 거예요. То есть получается, святой, он ограничил себя вот этой физической плотью. Он стал плотью. 예수님은 완전한 사람이시고 И он пришел как совершенный человек. 완전한 하나님이십니다. И одновременно являясь совершенным Богом. 그걸 가지고 우리는 이성, 두 가지 성을 가진 일체, 한 몸이다. 그렇게 말합니다. То есть мы называем это, что он... 두 가지, 하나님과 사람이 한 몸이 되셨다. 그게 그 뜻이에요. То есть такой смысл, что он имел и человеческий характер, и духовный характер, как в одном целом. 초대교회 이단자들은 예수님을 인성을 인정하지 않아요. И получается, есть ересисты, например, которые не признают человечность Иисуса. 육체로 오신 예수님을 인정하지 않아요. Они не признают Иисуса, пришедшего во плоти. 그게 바울의 시대에 또 사도 요한의 시대에 가장 괴롭혔던 영지주의라는 자들이었어요.
То есть это 그노시즘 지식주의. 예. люди, придерживающиеся гностицизма, которые очень много как бы трудностей доставляли в эпоху апостола Павла. 여러분은 예수님은 우리 인간의 죄를 담당하고 저주를 담당하기 위해서 예수님이 오신 분이에요. Иисус – это тот, который пришел, чтобы понести грехи и проклятия человека. 그가 희생의 제물이 되신 거예요. И Он стал жертвой за нас. 이처럼 사랑할 수가 있겠습니까? Вот настолько возможно ли любить? 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사. Говорится, ибо так возлюбил Бог мир. 이처럼이라는 말은 최고의 표현입니다. Вот это ибо так – это такое наивысшее выражение. 하나님의 사랑을 표현할 방법이 없습니다. Нет метода вообще выразить вот эту Божью любовь. 인간의 어떤 언어로도 예수님이 나를 구속하시고 구원하신 이 사랑은 표현할 수 없습니다. То есть никакими человеческими словами нельзя выразить вот эту Божью любовь, Божьего спасения. 그래서 우리 찬송가에 이런 게 있습니다. Есть вот в хвалах такие выражения. 바다를 먹물 삼아도 하늘을 두루마리 삼아도 하나님의 사랑을 다 기록할 수 없다. 그런 찬송가가 있습니다. Есть такая хвала, где говорится, что на всей бумаге нельзя выразить Божью любовь, насколько она велика. 저는 가끔 바다를 가게 되면은 그 생각이 나요. Когда вот 찬송가의 생각이. и также я вот когда к морю подхожу, я вспоминаю эту хвалу. 바다를 먹물을 삼는다. То есть там как бы сравнивается любовь Божия с водой. 저는 지금도 혼자 이렇게 글을 쓸 때는 그 잉크로서는 만년필로 주로 글을 씁니다. И я часто веду записи. 그래서 1년에 잉크가 상당히 많이 들어갑니다. И вот у меня очень много уходит пасты на то, что в год. 그래서 만년필도 여분이 좀 있어야 됩니다. Вот, 이렇게 촉이 안 되면 안 되니까. и поэтому запасную нужно всегда брать. 제가 볼펜 글씨를 잘 못 씁니다. Вот. Я веду записи. 이런 글씨도 막 흘려서 씁니다. 이게 만년필 글씨체이기 때문에 그렇습니다. 그래서 여러분이 바다를 먹물 삼아도 하나님의 사랑을 다 표현할 수 없다 그래요. То есть вот даже все, вот, можно сказать, всю ручку испишешь, да, не можешь выразить Божью любовь. Настолько она велика. 여러분 그 하나님의 사랑에 느끼는 감격이 있습니까? У вас есть вот это ощущение Божьей любви? 여러분도 그렇게 생각하고 계십니까? Вы думаете так же? 우리는 구원받은 하나님의 자녀. 이 은혜 우리는 평생 보답할 길이 없어요. Поэтому нету у нас вот как бы мы не можем выразить всю эту великую огромную любовь. 우리는 복음의 빚진 자입니다. Мы с вами свет благой вести. 살아 숨쉬는 동안에 주님을 사랑하고 И поэтому 주님 위에 살다가 주님 영광 드러내고 천국 가야 될 줄로 믿습니다. я верю, что мы те люди, которые, живя, дыша на этой земле, должны прославить Господа. И прославив Господа, пойти в Царство Небесное. 저는 우리 전도자 목사님과 어쩌다 가끔 낚시를 갑니다. Иногда я езжу на рыбалку с благовестниками, с пасторами. 너무 사랑하고 존경합니다. И я очень их люблю, очень уважаю. 이분은 항상 전도만 생각해요. Потому что это те люди, которые постоянно думают только о проповедовании. 어느 날 그 배에
선장 아들 가족들에게도 또 복음 전했어요. И даже вот ехали на корабле, и вот там была семья, ей передавали благую весть. 그 우리 전도자 목사님이 전도하는 것 때문에 제가 대접을 잘 받아요. И так как он передавал благую весть, это хозяин вот этого корабля, 하면은 이런 теперь 얘기해요. всегда и меня так с радостью принимают на этом корабле, и всегда 그 говорят. 불신자들이 얘기합니다. То есть даже неверующие. 이분 굉장히 귀한 분이기 때문에 오늘 잘 대해줘야 된다고. Даже неверующие так говорят, что вот этот человек очень драгоценный, поэтому мы 남편, 아들, 선장에게 얘기해줘요. мы должны, ну, как уважительно к вам относиться. 또 사무장에게도 지시해줘요. И вот даже сыну своему говорит, вот, чтобы все хорошо делал. 낚시를 가면 옆에 사무장이 딱 와서 기다리고 있어요. И когда вот мы рыбалкой занимаемся, они там 뭘 어떻게 도와줄지를 늘 신경 쓰고 있어요. и всегда думают, в чем могут помочь. 그 전도하기 전에는 제가 눈물 날 만큼 마음이 상한 적이 있어요. И было такое событие. 이렇게 모르는 목사님들이 있느냐고 그러더라고요. 낚시하는 방법을 모른다 이거예요. Я вот до того, как проповедовали, я думал, неужели вот пастора не знают способа, как ловить рыбу? 저는 그 말이 무섭더라고요. То есть 근데 우리 전도자 목사님이 복음을 증거해 놓으니까 완전히 사람들이 달라졌어요. То есть получается, когда передали благую весть, вот эти люди совершенно изменились. 여러분이요, 예수님 사랑하는 사람은 예수님 말하게 돼 있어요. Человек, который любит Иисуса Христа, он будет говорить об Иисусе. 좋아하는 사람을 말하게 돼 있어요. Он будет говорить. 사랑해 봤습니까? Пробовали любить? 사랑하는 사람이 있으면은 매일 만나고 얘기하고 싶고 그렇습니다. То есть, если ты влюбился, то тебе хочется постоянно с человеком встречаться, постоянно говорить, разговаривать с ним. 예수님 사랑을 느껴봤습니까? Любили ли вы Иисуса? Любите ли вы Иисуса? 예수님 사랑 깨달아야지 전도가 당연한 것이 되는 거예요. То есть, если вы осознаете любовь Иисуса, тогда проповедование для вас станет таким естественным. 사랑하는 분 얘기하는데 뭐가 어렵습니까? Когда не тяжело же разговаривать с человеком, которого ты любишь. 안 사랑하는 것을 사랑하는 척 하려니까 어렵지. А тяжело, когда не любишь и делаешь вид, что любишь. 어머니가 자식에게 밥을 해주는 게 어렵습니까? Например, маме же не тяжело еду приготовить для ребенка. 자식을 사랑하기 때문에 자식이 잘 먹어주고 잘 키우고 싶은 마음에 피곤하지 않아요. То есть она любит ребенка, и поэтому что-то сделать для ребенка ей не тяжело. 그 수고가 행복합니다. И наоборот, этот труд будет для нее счастьем. 전도가 힘들지 않아요. Проповедование также это не тяжело. 사랑 안 하는 걸 말하려니까 힘들죠. Но тяжело, если вот нет этой любви. 여러분 예수님 사랑하시기 바랍니다. Я считаю, что вы любили Иисуса. 예수님이 누구신지를 매일 질문해 보시기 바랍니다. Каждый день задавайте вопрос, кто такой Иисус? 엉뚱한 생각하지 마시고요. Я желаю, 예수님 바라보시기 바랍니다. чтобы вы взирали на Иисуса Христа. 우리는 본질을 회복해야 됩니다. Мы должны восстановить свою истинную сущность. 그 유대인들이 못 깨달은 게 있어요. Было то, что иудеи не могли осознать. 깨닫지 못한 것 한 가지가 있어요. Одну. 깨닫지 못한 한 가지가요. 자기들의 인생에요. 각인된 거, 뿌리 내린 거. Что они не могли осознать? То, что 이거 못 깨달았어. у них уже 내가 무엇에 각인되어 있는가? Они не могли осознать, в чем они укоренились.
여러분 각인이란 뜻 알지요? А что такое, в чем запечатлились? И пусть, 들어가 что стало 있는 их 게 сущностью? 들어가 있는 게 나오는 걸 각인이라 그래요. Что такое запечатление? Это когда то, что в то, что в тебя вошло, оно из тебя выходит. 이 종이에 글을 프린트에다 넣고 누르면은 그게 복사돼서 나와요. То есть если мы сейчас в принтер положим этот листок, оттуда выйдет то, что вот вы заложили. 프린터에 넣은 그 첫 번째 원고가 그게 각인이란 뜻이에요. И вот получается то, что вошло, это есть запечатленное. 그래서 각인이라는 영어의 뜻이 imprinted, 프린트한 거예요. То есть запечатленное, это в английском имеет такой смысл, как в ксероксе, запечатлилось. 들어가 있는 게 나오는 거예요. То есть и то, что вошло, теперь будет выходить. 무엇이 들어가 있느냐, 들어간 게 나오는 거예요. То есть что выходит? То, что запечатлилось, что вошло. 예수가 들어가면 예수가 나와요. Если вошел Иисус, будет выходить Иисус. 예수가 안 들어갔으니까 예수 말고 다른 게 나와요. Не запечатлился Иисус, что-то другое, кроме Иисуса, будет выходить. 뭐 율법이 나오고요. Закон. 뭐 어떤 생활을 어떻게 잘 살아야 된다 이런 뭐 육신적인 얘기가 나오고요. Или что-то плотское, что нужно жить хорошо. 들어가 있는 게 나오는 거예요. Выходит то, что вошло. 여러분의 각인은요. 예수로가 들어가야 돼요. А что в вас должно запечатлеться, это Иисус. 예수가 들어가야지 예수가 나온다니까. Должен войти Иисус, тогда будет выходить Иисус. 여러분은 예수 들어간 게 나온 적 있습니까? А было ли такое, что из вас выходит то, что вошло Иисус? 가족들에게, 친구들에게, 내가 아는 사람에게 예수님을 소개해 봤습니까? То есть ознакомливали вы с Иисусом ваших членов семьи, ваших знакомых? 그랬다면 그건 정상이에요. Это естественно, значит. 그런데 그게 한 번도 소개하지 않았다면은 오늘 확인하셔야 돼요. А если ни разу не ознакомливали, значит, надо сегодня проверить. 나는 정말 예수님을 영접한 사람 맞는가? Действительно ли я человек, который принял Иисуса? 영접 확인하셔야 돼요. Нужно проверить себя в принятии. 영접이란 말을 아십니까? Знаете, что такое принятие? 환영한다. Это 기쁘게 맞이한다. с радостью пригласить. 그걸 영접이라 그래. Это смысл принятия. 예수님을 기쁜 마음으로 내 마음속에 맞이하는 거, То есть 붙잡는 принять 거. с радостным 그걸 сердцем 영접이라고 Иисуса в свое сердце. Это есть принятие. 여러분 영접했습니까? Вы приняли 예수님을 Иисуса 기쁜 마음으로 영접했습니까? с радостным сердцем? 행복한 마음으로 예수님을 영접했습니까? С радостным, счастливым сердцем приняли? 영접은 한 번만 하면 되는 거 아니에요. И принятие это не то, что один раз совершается. 나 옛날에 예수님 영접했다니까 이렇게 말하면 안 된다니까. То есть можем так думать, да, ну я раньше принял Иисуса. 매일매일 나의 영접을 확인하고 사셔야 돼요. Нужно жить каждый день, проверяя свое принятие. 제가 시간을 잘라서 또 과제물을 내주면은 시간 많이 걸리니까 바로 제가 과제물 내드리고 오늘 강의를 마치도록 하겠습니다. Сейчас я дам экзаменационные вопросы. 여러분은요, 제가 그 과제물 첫 번째가요, 영접 메시지 써주세요. 그 A4 용지 요거 하나에다가 내가 만난 사람에게 영접 메시지를 어떻게 하는지 그걸 글로 써주세요. Напишите на листке А4 слово «принятие», то есть как бы вы это передали человеку, которого встретили. 그게 제가 첫 번째 시험 문제입니다. Это первый вопрос 두 экзаменационный. 번째 시험 문제는 Второе. 아까 말한 삼위일체. Мы говорили с вами о... 여러분이 아는 대로
여기다가 써주시기 바랍니다. О триединстве мы с вами говорили. Я желаю, чтобы также свое понимание записали на этом листке. 그래서 영접 메시지에서 꼭 들어가야 할 부분이 있어요. В слове принятия есть то, что обязательно должно быть. 적용은 각자가 하시면 돼요. 어플리케이션은 각 알아서 하시면 돼요. То есть вы можете здесь это слово упорядочить каждый по-своему. 영접 메시지에서 여러분이 꼭 들어가야 될 말이 있어요. Но есть то, что должно быть обязательно. 원죄에 대한 이해를 시켜 주셔야 돼요. Нужно легко дать понимание о первородном грехе, 하나님 떠난 죄, то есть о грехе от того, что человек оставил Бога. 선악과 따먹고 원죄에 빠진 인간. То есть человек, который впал в первородный грех, съев плод познания добра и зла. 요게 이해되어져야 돼요. А здесь нужно дать понимание. 또 전도 대상자에게 이해시켜야 돼요. Тому, кому вы проповедуете. 그리고 이분을 십자가에서 지금 말한 예수님이 우리를 위해서 사단 문제, 지역 문제, 저주 문제를 십자가에서 해결하셨다는 것이 반드시 들어가야 돼요. Обязательно нужно сказать, что на кресте Иисус разрешил проблему сатаны, ада и проклятий. 우리가 예수님을 영접할 때 손님이 오시면은 집에 오실 때 내가 어느 날 오신다고 약속을 하지 않습니까? Например, когда мы приглашаем гостя, мы приглашаем его заранее. 누군 줄 알고 우리 집에 모셔야지요. И мы должны пригласить, зная, кого мы приглашаем, кто придет. 아무나 우리 집에 들어오세요 하면 안 되잖아요. Мы не скажем же кому угодно, приходи ко мне. 예수님이 누군지를 알고 우리 인생 속에 이분을 주인으로 모셔드려야 돼요. И зная, кто такой Иисус, мы должны пригласить его в свою жизнь, хозяином своей жизни. 그리고 영접하고 나면은 우리가 하나님의 자녀가 되는 신분을 갖게 되죠. И если мы принимаем его, мы получаем такой статус, как чадо Божье. 지금까지 우리를 지배하고 있던 사단은 우리의 원수가 되죠. И сатана, который до сих пор держал нашу жизнь, он является нашим врагом теперь. 우리가 앞으로 살아가야 할 인생의 목표는 하나님의 나라죠. И теперь цель нашей жизни, которой мы должны жить в будущем, это Царство Божие. 영접 기도할 때 요 내용을 이해시키고 영접을 해야지 저는 바른 영접이라고 봐요. То есть, дав вот это понимание, вот в этом слове принятие, я думаю, это правильно. 조금 빠질 수도 있고 또 더할 수도 있을 거예요. Да, что-то может выпасть, что-то вы можете прибавить. 저 같은 경우에는 불신자 상태를 이렇게 강조하지는 않아요. Например, как я передаю слово? Состояние неверующего я вот так подробно не передаю. 영접하고 나서 불신자 상태를 이해시킵니다. Именно после принятия я даю понимание вот этого состояния неверующего человека. 그래서 여러분은 이런 여러분이 이해하고 있는 영접 메시지를 숙달시켜야 됩니다. Поэтому вы должны вот это слово принятия как сделать своим. 우리 전도에 있어서 영접 메시지는 시작이면서 모든 것입니다. Реально, слово принятие – это начало, но это есть все. 하나님 만나면은 끝나는 거거든요. Потому что если человек встречается с Богом, это все, конец. 하나님을 올바로 못 만난 데서 온 문제거든요. А если человек не встретился с Богом или неправильно встретился, вот это проблема. 그래서 여러분들이 영접 메시지가 숙달이 안 돼 있으면은 연습을 하시기 바랍니다.
Если еще слово принять не стало вашей сущностью, я желаю, чтобы вы могли в этом тренироваться. 뭐 치매 걸린 노인들 데리고 양육 한번 해보세요. Ну, попробуйте, например, обучать какого-нибудь пожилого человека. 뭐 매일 영접기도 하자 해도 잘 따라합니다. Вот если есть такие люди, которые как больные, которые немного как отстают в развитии, они могут каждый день принимать. 몇 달만 해보세요. Попробуйте, да, вот там месяц, например, 영접 메시지가 передавать. 완전히 몸에 뿌리 내립니다. Ну, и вот тогда вот это слово принятие, оно совершенно вас станет сущностью. 저는 우리 그 어린 학생들에게 예전에 이런 거 교육을 시켰어요. Раньше я так обучал маленьких детей. 그리고 또 교회에서 워크숍을 시키기도 했어요. То есть, чтобы они практику в церкви проходили. 예, 어떤 아이는 인형을 갖다 놓고 사람이라 생각하고 계속 영접 메시지 연습했다고 그러더라고요. Один человек тренировался, вот, получается, поставив просто куклу и говорил ей слово принятия. 그 애들이 청소년 신학원에 가니까 애들이 다 지도자가 되더라고요. И вот эти дети потом в будущем, они дальше стали обучаться, когда стали молодежью, и все стали духовными лидерами. 그 담당하시는 그 선생님이 그래요. И тогда учитель, который взял их уже под свою опеку, он сказал: 목사님 교회 그 학생들은 전부 뭐 완전 제자들이네요, 그랬더라고. И он сказал: вот эти студенты, которые пришли от вас, это абсолютные ученики. 애들이 뭐 그런 거 영접 메시지 잘 못 하더래요, 다들. В основном дети не очень хорошо вот это слово принятия передают. 목사님 교회 애들은 전부 조장이라는 거예요. Но ваши, они в этом как представительные. 그 가르치는 교수님이 저한테 얘기하는 거예요. И также профессор, который их обучал, сказал мне: 여러분요, 영접 메시지가 완전히 몸에 뿌리 내려야 돼요. То есть вот это слово принятие, оно должно пустить вас в корни. 뭐 자다가 일어나도 영접 메시지 할 수 있어야 돼요. То есть даже вот вы проснулись только что, вы должны уметь сразу передавать слово принятия. 이거 기본입니다. Вот это должно стать вашей основой. 이거 숙제라고 생각하면 안 돼요. Не думайте, что это домашнее задание, 이게 기초예요. потому что это основа. 이 속에 여러분이 뿌리 내려야 돼요. Здесь вы должны пустить корни. 여러분에게 뭐 이렇게 시험 쳐갖고 뭐 떨어뜨리고 그런 건 없을 거예요. Не хочу там вам какие-то сложные вопросы давать. 여러분에게 확립되는 시간이 돼야 될 겁니다. Пусть это будет время для вас, когда вы будете утверждаться. 지금 오늘날 많은 사람들이 하나님에 대한 오해가 너무 많아요. А сейчас у многих людей зачастую бывает неправильное понимание о Боге. 찬송을 해도 예수님 얘기는 하나도 없고 То есть восхваляют ни одного слова в Иисусе. 뭔 떠들기는 떠드는데 예수님 찬양은 하나도 없어. То есть вроде бы шумят, об Иисусе ничего. 그 세상 유행가 틀어놓은 거나 뭐 차이가 있어요? Тогда разница с популярной музыкой этого мира в чем? 교회는요, 예수님 찬양하고 Церковь – это место, где восхваляют Иисуса, 하나님의 이름을 높이는 것이에요. возвышают имя Бога, 하나님을 영화롭게 하는 거예요. то есть прославляют Бога. 어떤 거는 뭐 작사했다 보니 제가 보면요, 참 기가 막혀요. Да, бывают такие даже хвалы тоже. 저게 찬송가라고 불러야 되나 싶어요. Когда я даже думаю, нужно ли петь эту хвалу? 이제 마치 뭐 세상의 어떤 유행가도 그따구로 부르면 안 돼요. Поэтому нельзя, чтобы мы восхваляли Бога, просто пели какую-то поп-музыку. 음악이 예수를 잡아먹고 있어요. Или чтобы музыка нас больше захватывала. 그리고 음악하는 분들은요, 기도 많이 해야 돼요. Люди, которые занимаются музыкой, должны много молиться. 그 영적 문제가 상당히 골치 아파요. Потому что очень много, зачастую у музыкантов бывают духовные проблемы. 찬송이요, 메시지가 돼야 돼요. Хвала должна быть посланием. 찬송할 때 흑암이 끊어져야 돼요.
Когда восхваляем, должны сокрушаться темные силы. 예수님이 빠진 찬송은 죽은 거예요, 그거. Если выпал Иисус из восхвалы, это мертвая хвала. 여러분이 찬송 회복하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы также восстановились в восхвалении. 여러분 영적인 문제 있는 사람 데리고 제대로 찬송 한번 해보세요. Попробуйте вот даже с такими людьми, которые страдают духовно, восхвалять. 귀신이 떠나가는 걸 보게 될 겁니다. Вы увидите, как бесы будут уходить. 치유가 일어나는 걸 보게 될 겁니다. Вы будете видеть, как будет происходить исцеление. 여러분은 많은 거 회복하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы во многом восстановились. 그래서 우리는 삼위 성부, 성자, 성령이 한 분이신 하나님과 И поэтому 성부와 성자, 성령이 한 분인 하나님과 мы с вами верим в триединого Бога, Бога Отца, Сына, Святого Духа. 한 분이 세 분인 하나님. То есть мы верим в одного Бога, единого. 이 관계는요, 신비한 관계예요. И вот эти как, отношения, это как такие удивительные отношения. 이런 역사가 여러분에게 꼭 회복되기 바랍니다. Я желаю, чтобы вот действие триединого Бога восстановилось в вашей жизни. 제 강의가 오늘 4시간이 제게 할애가 되어져 있어요. Сегодня мне даны были 4 часа. 여러분 원래 우리는 강의 오래 하는 거는 그거는 제가 힘들어요. Долго давать лекции лично мне тяжело. 저도 학교 다닐 때 강의 오래 하시는 교수님이 제일 싫더라고요. И когда я учился в школе, я больше всего не любил тех, кто долго дает лекции. 숙제 많이 내주는 교수님도 싫더라고요. Тоже не очень любил лекторов, которые много домашнего дают. 제가 좋아하는 교수님은 이런 교수님이었어요. Был один профессор, которого я любил. 스스로 혼자서 공부할 수 있도록 방향을 잡아주시는 교수님이 제 마음속에 남아요. Остался профессор, который давал задания так, чтобы ты мог самообучаться. Он давал только направление. 혼자서 묵상도 해보고. Чтобы ты сам мог размышлять. 또 워킹 산책도 해보고. Например, размышлять гуляя. 이런 여유를 가지고 말씀 볼 수 있도록. Чтобы у тебя время было, чтобы ты мог открыть слово, посмотреть. 그런 저는 교수님이 참 제 마음속에 남는 교수님이에요. Такие профессоры остались в моем сердце. 여러분들도 영적 생활하는 것도 이 강의보다 더 중요한 수업이 되는 거예요. То есть тогда вот эти лекции, они смогут для вас еще более важными стать. 공부가 짐이 돼서는 안 돼요. Нельзя, чтобы просто вы обучались. 항상 여러분이 그 하나님의 은혜를 누리는 기본적인 틀이 있어야 됩니다. То есть вы должны наслаждаться духовным благословением. У вас всегда должно быть на это время. 그래서 또 다른 우리 교수 목사님들이 강의해 주시면은 잘 청종하시기 바랍니다. Поэтому всегда, вот, даже будете слушать слово других лекторов, всегда как будьте внимательны. 일찍 마치는 제가 옳은 거 아니에요. Я не говорю, что вот я правильно завершаю, значит, я правильный пастор. 그래서 Пораньше заканчиваю. 교수님이 예를 들어서 10명이 계시면은 10명 다 스타일이 달라요. Вот, например, будет 10 лекторов, и у них у всех будет стиль разный. 저런 교수님도 있구나. 저런 방법으로 교수하는 분도 있구나.
То есть вы тогда просто можете понять, что да, есть и такие лекторы вот такого стиля. 똑같이 하는 것만 좋은 거 아니에요. Когда все одинаковые, то тоже нехорошо. 그래서 그것도 바로 현장 이해예요. Это тоже есть понимание мест действий. 그래서 저는 오늘 죄송합니다만은 제 강의는 이것으로 마치고 여러분들이 또 다음에 여러분과 또 뵐 수 있는 그런 날이 오기 바랍니다. И на этом мы завершаем лекцию, конечно, извиняюсь. Будет время, когда мы с вами еще увидимся. 또 이렇게 통역으로 수고하시는 우리 레나 사모님과 또 우리 мо든 우리 정문식 선교사님과 모든 분들에게 제가 감사드립니다. Благодарю также пастора Чумунчик, благодарю всех пасторов, переводчицу Лену, кто вместе трудился. 이렇게 인터넷으로 함께 해주신 여러분들 또 사랑하고 위해서 기도하겠습니다. А всех, кто также по интернету сейчас слушал Слово Божие, я всех люблю, буду молиться за вас. 제 강의가 조금 이해가 안 가고 좀 부족한 부분이 있더라도 은혜롭게 좀 받아주시면 감사하겠습니다. А если что-то вы не поняли, где-то есть недостатки, я желаю, чтобы вы тоже благодатью могли все принять. 저도 여러분과 처음 이렇게 뵙는 시간이기 때문에 저도 긴장이 많이 됩니다. Конечно, я с вами встречаюсь впервые в таком формате, и мне тоже было немножечко тяжеловато. 아마 김한기 목사님께서 미국에 계신 것 같습니다. Ким Ханги, пастор, в Америке сейчас находится. 아까 영상으로 말씀을 들었습니다. И вот сейчас я слышу, он мне говорил. 기도와 축도로 맞춰달라고 그렇게 제가 들었습니다. Он попросил, чтобы я также молитвой благословения закончил проповедь. 다음 뵐 때까지 여러분이 잘 계시고 또 승리하시기 바랍니다. Желаю, чтобы все у вас было хорошо, чтобы вы хорошо побеждали. До следующей встречи. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜에 감사드립니다. Господь, благодарим Тебя за благодать Твою. 이 강의에 참여한 모든 하나님의 종들에게 주의 성령의 교통을 누리게 하옵소서. Помоги, чтобы все, кто сейчас слушает Слово Божие, пребывали в общении с Господом. 또 모든 우리 수고하시는 교수님들과 또 종들에게도 동일한 은혜를 주옵소서. Благослови всех трудящихся рабов Божьих такой же благодатью. 또 교무로 수고하시는 우리 정 선교사님과 모든 하나님의 종들에게 성령 충만케 하옵소서. Благослови всех служителей, рабов Божьих, которые служат в этом деле. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Отныне благодать Господа нашего Иисуса Христа, 하나님 아버지의 크신 사랑과 огромная любовь Бога Отца, 성령님의 감화 감동 교통 충만 내주 인도 역사하심이 водительство пребывания, действия, переполнения Святого Духа 모든 전도자들 머리에 이제와 영원토록 함께 있을지어다. над всеми благовестниками отныне и вовеки пребудет вместе. 아멘. Аминь. 아멘.